Прикол, девочки еще с они такие на палках из говядки. Первые дни и первые ночи дети шалят, не желают уснуть. 3 часа ночи устала я прочим, ты успеваешь ко мне заглянуть. Робко боишься в глаза посмотреть, припоминая свои неудачи. Знаешь, вожатый, надо терпеть, смена пройдет, когда и поплачет. Нет пути обратно, я вожатый, ты вожатый. Но расскажи, расскажи, не молчи. День вдруг ты вожатый, за тобой идут ребята. Но а прикол испытания пройти через этот костер. Невозможно, на самолете можно пройти через его костер. В Африке есть люди, которые ходят по огню. Да, руками разбирают. Ну да, есть. Так они бы прошли. Забрались на самый верх, а потом скатились. В Африке они к жаре привыкли. Да. Так что они даже могут ходить по огню. Знаешь, вожатый, не надо терпеть. Плачь, потому что сейчас это можно. Потому что это прощальный костер. И слово предоставляется вожатым 8-го отряда. Так, я тут составил стихотворение от нашего отряда, вот, так что сильно не судите. Первый раз сюда приехал, первый раз я вас увидел. Я нашел себе друзей, и больших, и малых. Мне отряд попался дружный, самых маленьких детей. А вожатая Атас, такую нужно поискать. Она умна и весела, и красива, и мила. Воспитатели огонь, трудную минуту не позволят отказать. Мы их любим как родных и спасибо говорим. Дети были молодцы, дружные и веселые. Ни минуты не сидели, а играли и шутили. Веселились от души. Принимали мы участие. Вот. И несмотря на то, что наши дети-малыши, у нас неплохо получалось. И призы мы получали. Ну, в столовой нас кормили просто класс.
Все за смену подросли и поправились немного. Даже Аня по секрету набрала всего 100 грамм. Так, и за это поварам мы спасибо говорим. Также мы хотим сказать нашему библиотекарю за то, что наши дети познавали, изучали и читали сказки для себя. Говорим мы также всем спасибо, всем работникам «Березки», ведь таких и дружных не видал еще нигде. И большое мы хотим сказать, ну, конечно, вам, Александр Владимирович, и низкий вам поклон. Самая длинная речь вожатого 8-го отряда. Ну что же, а слово передаем мы вожатой и воспитателям 7-го отряда. Где вы? Помашите ручкой. 7-й отряд здесь? Я же говорю. Я хочу сказать большое спасибо вам, что вы все сюда приехали, что мне удостоилась честь побывать именно с вами, что я попала именно в ваш отряд, потому что вы все стали такими дружными, вы стали все для меня друзьями. И мне очень приятно то, что вы меня встречаете, обнимаете, то, что вы делитесь со мной своими секретами. Мне это очень все приятно. Большое вам спасибо. Думаю, встретимся еще. Мы все живем в роскоши. У нас всех есть соцсети, так что добавляйтесь. Будем всех ждать. Офигеть. Спасибо. Спасибо вожатым 7-го отряда. Передаем микрофончик вожатым и воспитателям 6-го отряда.